Браво! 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 Если зайца кусок забьешь, то пирога! Прочесть ли нам приветствие в стихах или войти без лишних предисловий? Нет! В наше время это не в ходу! Нам не придется никого томить экспромтами при помощи суфлера! Под дудку их не будем мы плясать! А спляшем под свою и удалимся. И если за кусок, я огорчен и не плясун, я факельщиком буду. Вот. Браво! Стой! От танцев не уйдешь! Уволь меня, вы в легких пальных туфлях, а я придавлен тяжестью к земле. Ведь ты влюблен. Так крыльями Амура решительней взмахни и оторвись. Он пригвоздил меня стрелой на вылет. Я ранен так, что крылья не несут. Под бременем любви я подгибаюсь. Повалишься. Ее не придави. Она нежна для твоего падения. Любовь нежна. Она груба и зла, и колется, и жжется, как терновник. А коли так, будь тоже с ней жесток. Колишки! И будете вы квиты, однако время маску надевать. Ну вот и все. И на лице личина. Теперь пускай, что знают, говорят. Я ряженый, пусть маска и краснеет. Таскаться в гости — добрая затея, но не к добру. И чем, спросить посмею? Я видел сон. Представь себе и я. А что видел ты? Что сны, галиматья. Я ошибался в них ни разу. Все! Королева Мап. Ее проказы. Она родоприемница у фей. И по размерам с камушек агата у мэра в перстне. По ночам она на шестерне пылинок цугом ездит вдоль по носам у нас, пока мы спим. Из лапок паука в колесах спицы каретный верх, из крыльев саранчи ремни гужей, из нити паутины их хомуты, из капелек росы на кость сверчка накручен хлыст из пены комар, на козлых ростом червячка, из тех, которые от сонной лени разводятся в ногтях у мастериц. Ее возок пустой лесной орешек, и весь отделан белкой и жуком, старинными каретниками эльфов она пересекает по ночам мозг любящих, которым снится нежность. Горбы вельмож, которым снится двор. Усы судей, которым снятся взятки. И губы дев, которым снится страсть. Их фея Мап прыщами покрывает за то, что падки к сладким пирожкам. Подскочит к переносице сутяги и почует тяжбый аромат. Щетинкой под ноздрёю пощекочет у пастора, и тот увидит сон о прибыльности нового прихода. С разбегу ринется за воротник солдату, и ему приснятся побоища, испанские клинки и чары в три ведра и барабаны. В испуге вскакивает он со сна и крестится, дрожа, и засыпает. Все это плутни королевы Мап. Она в конюшнях гривы заплетает и волосы сбивает колтуном, который расплетать небезопасно. Под нею стонут девушки во сне, заранее готовясь к материнству. Вот это Мап! Уцу, молчи! Ты пустомель. Речь о сновидениях. Они плоды бездельницы мечты и спящего досужего сознания, их вещество —
как воздух, опрыжки, подобные ветру, рыщущему слепо. То к северу на юг, в приливе ласки или в порыве гнева. Не застудил бы этот ветер твой нам ужина, пока мы с дуру медлим. Не с дуру медлим, а не срок спешим. Добра не жду, неведомое что-то, что спрятано пока еще во тьме, но зародиться с нынешнего бала безвременно укоротит мне жизнь виной каких-то страшных обстоятельств.